Тогда запиши мой адрес. Я думаю, я уже знаю, где ты живешь. Так, если мы идем в одно и то же место, может быть, мы пойдем домой вдвоем? Давай. Ха, я знала, что ты живешь там же, где и мы. Похоже, ты меня Ну поймала. почему ты мне врал? Мне казалось, ты какой-то жуткой. Я жуткая никогда. Так, с чем тебе нужна помощь? Вот с этим примером. Ладно, я помогу тебе его решить. А где твои родители? Они в отпуске. Чтобы решить этот пример, нужно... Ты вообще слушаешь меня? Я же пытаюсь помочь. Да, я слушаю. Могу я посмотреть твои решенные задачи за сегодня? Ладно. Тебе ведь лет 12, зачем тебе моя помощь? Я могу объяснить, я просто не хотел быть больше один. Что?